Всем доброго времени суток, с вами Надежда Верги и канал «Сила живого образа». Мы все с вами знаем, что образ – это основа мироздания, да, и все практические практики современные, и не только современные, и ведические, базируются на том, чем четче, яснее образ, с которым вы работаете, тем больше вероятность того, что он реализуется в вашей жизни. И сегодня мне бы хотелось, чтобы мы с вами посмотрели, что у каждого стоит на пороге, да, какие энергии окружают, какие силы помогают. Напоминаю, что использую я древние резы, их называют русскими рунами, либо по старинке резами, с упоминанием наших дорогих славянских богов. И в каждой резе есть свое состояние, своя вибрация, своя энергия и своя подсказка. Также у нас, напомню, что из предыдущих видео вы можете посмотреть, у нас у каждого есть свои озера, то есть энергетические пространства, которые нам четко показывают, туда мы идем в ту сторону или не в ту сторону. Поэтому, как обычно, загадайте ваше желание, да, или возьмите листочек бумаги, напишите, о чем, что бы должно сбыться в вашей жизни, о чем вы мечтаете или какой вопрос остается неразрешенным. Это может быть по здоровью, это может быть отношения, это может быть социальный какой-то план, да, то есть ваше повышение на работе, должности, начинание нового дела, бизнеса. Это может быть что-то очень личное, сакральное в личных отношениях. В любом случае нам резы руны дадут подсказку. Почему резы? Потому что их вырезали, либо выжигали, оттуда пошло такое глубинное просто название, да, реза на дощечках. Мне очень нравится символика дерева. Дерево – это всегда тепло, это материя, это жизнь. У нас с вами здесь же стихии воздуха, огня. Просто немножечко, наверное, здесь не видно, не помещается на экране символ огня, который очищает все пространство. Ну и давайте с вами продолжим. Буду очень благодарна вам за лайки, за комментарии, за ваши вопросы, потому что чем больше у нас интересных ситуаций, историй, которые, надеюсь, будут прекрасно заканчиваться, да, и давать положительные ответы, тем нам с вами будет в дальнейшем взаимодействовать гораздо продуктивнее. Итак, еще раз благодарю всех за лайки, за основы. Значит, мы с вами выстраиваем, вот со стороны, здесь мы берем озеро, я выбираю абсолютно в любой последовательности, я просто из коробочки выложила резы руны, да, и просто сейчас мы с вами будем их выкладывать. Все остальное мы в дальнейшем уберем. Значит, последовательность абсолютно, вот я не знаю, как они располагаются, мы просто сами выбираем. Значит, первое у нас идет основа. Основа – это ноги и корневая чакра. Ее называют Муладхара, или у нас первое озеро, озера. То есть мне больше, наверное, нравится озера, нежели озеро. И мы дальше выстраиваем. Значит, второе у нас мы берем, это мочеполовая система. И либо это сексуальность, это творчество, это харизма ваша, это ваше финансовое благополучие, это уверенность в завтрашнем дне, некоторая стабильность. Она находится в копчиковой части и поясничной зоне. Чуть попозже об этом скажу. Это у нас вторая часть, что, соответственно, нас ожидает. Третье – это социальная составляющая, то есть что мы можем наблюдать в нашем внешнем мире, с тем окружением, в тех делах, которые мы реализуем. Может быть, это связано будет с работой, с бизнесом, с какими-то начинаниями. Третью мы выбрали. Конечно, не обойтись нам без сердца, это основа всего. Да? Это основа зеленого цвета, поэтому мы сюда кладем сердечную историю. Добавляем 2 озера с левой стороны и с правой. Это наши плечи, наши некоторые коромысла, да, которые нам дают ответы, которые нам позволяют урегулировать наше тело и делать его подвижным. Дальше область творчества, самореализации шеи. Здесь я подвину, чтобы нам можно было как-то это все дело увидеть. И еще нам осталось вытащить 2 озера.
Одна озера у нас связана с головным мозгом, с головой, с видением, с считыванием ситуаций, с интуицией. И последнее – это связь с космосом, с высшим проявлением, которое должна это озера совместиться с нашим земным центром. То есть у нас всегда небесное совмещается с земным. Давайте я все остальные уберу наши руны-резы потихонечку. Я их просто уберу в коробочку, для того, чтобы они нам не мешали. А вы мне, может быть, скоординируетесь или сконцентрируетесь на себе. И пока я убираю, некоторые делаю практику. Мы с вами сделали на данный момент запрос. Да, и надеюсь, что он у вас готов. Вы можете его положить бумажечкой, либо в какой-то на салфетке. Очень мне нравится делать какие-то элементы на салфетке. Объясню почему. Потому что ее легко свернуть, сложить, ее можно убрать, и вы всегда знаете о том, что это работает, оно взаимодействует. Плюс это натуральные волокна, которые всегда каким-то образом нам дают обратную связь. Мы с вами подключаемся к высшему плану, к источнику. Мы с вами концентрируемся на той информации, которая к нам придет. Мы благодарим все пространство о тех знаниях, тех веданиях, всех богов, все высшие силы о том, что к нам приходит в наш мир. Мы всему открыты, мы всему рады, мы достойны, и мы разрешаем себе быть здоровыми, богатыми, успешными, результативными, находящимися в гармонии с природой. И мы знаем, что никакие силы, которые пытаются нам противодействовать, если такие есть, не могут сломить нашу силу духа. Поэтому мы очень просим, да, в лице моем, Надежды. Мне не нравится, хотя лицо всегда было у околицы. Это что-то такое сакральное, сокровенное, которое показывает нас с определенной стороны внешней, но у нас еще и внутренняя часть. И я в этом теле живая, да, настоящая. Я прошу высший план помочь нам для того, чтобы всем зрителям, всем, кто смотрит, кому интересна данная тема и который ищет ответы, связанные, как связать материю с высшим проявлением, то, что не видно, да, и как ее, например, через силу живого образа отразить в жизнь, мы с вами приступаем. Итак, смотрим, что у нас с вами на корневой чакре, на балансе, на роде, да, то, что говорит, на роду написано, мы видим тотто. Руна тотто – это гармония. Смотрите, у нас с вами здесь два кружочка и посередине такой квадратик. Что такое квадратик? Если мы в объеме посмотрим, да, то это некоторый столб света, который ограничен в определенной проекции, но он поддерживается гармоничными кругами. Поэтому связь с родом, связь с Землей всегда дает гармонию света. Если у вас вопрос на тему того, как вам лучше поступить, то здесь абсолютно очевидный ответ – женская энергия, да, и вы находитесь немножко в замкнутом состоянии этой женской энергии. Поэтому окружите себя любимыми двумя женщинами или вспомните про двух любимых женщин, которые принесли вам благо в этом мире. Попросите благодарности, платите благословения этих двух женщин. Неважно, они сейчас присутствуют в этом мире, либо они уже ушли, они охраняют вас из мира Нави, да? Поэтому просто поблагодарите, окунитесь в эту любовь, безусловную любовь, гармонию, свет, счастье. Если есть напряжение, то, соответственно, расслабьтесь и обретите эту гармонию. Разрешите себе заземлиться, разрешите себе, что бы ни происходило вокруг вас, найти спокойствие и вот эту какую-то уравновешенность.
понять, что Земля, она вас держит, твердо держит на ногах. Поехали дальше. Мы с вами пока раскроем, а потом уже будем смотреть. Смотрите, как интересно. А на втором, на уровне денег, на уровне, может быть, какой-то сексуальности, на уровне матки, на уровне полового отношения. То есть это копчиковая часть, это часть, связанная с деторождением. Маум говорит о разъединении, то есть каком-то разъединении. То есть, с одной стороны, у нас есть такое некоторое коромысло внизу, любовь, а с другой стороны, пришло время от чего-то отсоединиться. И это как некоторая рекомендация рун. Либо у вас произошел какой-то разрыв в отношениях с близким, либо вы от чего-то пытаетесь найти какое-то свой внутренний путь, источник, свою дорогу. И поэтому вот это мао, может быть, это разъединение должно быть с женщиной, которую больше всего любите, с мамой. И мы тогда говорим о некотором умение расставлять границы, да, либо с папой, то есть либо с каким-то значимым для вас человеком. То есть сейчас на данный момент есть какое-то разъединение, где вы не видите ответа на свои вопросы. Обратите внимание, в чем вы разъединены, в чем вы находите отличия, где вы не едины, да, и как это проявляется именно в вашем в центре, да, озера, которые отвечают за мочеполовую систему. Если мы говорим про физику, и у кого-то запрос на здоровье, на концентрацию, о том, что мне делать в данной ситуации, то стоит обратить внимание на мочеполовую систему, на остов позвоночника, на поясничную зону, на обиды, потому что почки – это всегда обиды, обиды на кого-то, с кем вы нашли разъединение. Может быть, это близкий человек, может быть, это какие-то были отношения. Поэтому, если есть какие-то проблемы с деньгами, с творческими идеями, с наполнением, заземлением и вообще, в принципе, с твердым стоянием на ногах и с домом, смотрите, пожалуйста, да, обретайте гармонию, обретайте силу для того, чтобы снова воссоединиться со своими корнями и простить себя, найти ту точку, которая вас останавливает, да, не дает движения вперед, и разъединитесь с ней. Мы вспоминаем, что ум, да, это некоторый источник света, это некоторый источник первородного звука, и мама, да, то есть такое корневое, мы разъединяемся, то есть мы становимся самодостаточными, мы готовы двигаться и финансово вперед. Значит, если у вас вопрос связан что-либо, что стоит делать по деньгам, по каким-то нюансам, по здоровью, скорее всего, остановитесь, разъединитесь с чем-то, что вы не видите. Остановитесь. То есть это вопрос остановки и от чего-то, убирания чего-то уже отжившего, неактуального на данный момент. Потому что разъединение позволяет вам выбрать некоторую другую дорогу, отпустить прошлую ситуацию и двигаться дальше. Смотрим, что у нас дальше. И смотрите, как интересно у нас складываются. Да? Здесь у нас как бы ножки, которые разъединяют. И как только вы как бы отрезаете себя от матки, да, вот от того питания, в котором вы были раньше, вы становитесь самодостаточным, то вы начинаете восстанавливаться. И у нас появляется руна Иль, восстановитель. Опять у нас складывается состояние уж любви, да, гармонии, вот это коромысло вот с такой петелькой, с капелькой, с сознанием лотоса, если мы берем старые веды, и мы с вами начинаем раскрываться. Мы в социальном плане у нас появляется восстановление, у нас появляются ножки, да, то есть помните, раньше были такие инструменты, особенно часто его использовали в садовых участках, да, при работе с землей, это некоторые вилы.
Вот такие вилы, они очень четко могут войти в землю и создать вам нужную бороздку в вашей жизни, да, именно найти ваш путь, ваше предназначение, ваш социальный статус. Но он базируется на любви. Поэтому, чтобы прорасти в социальной сфере, вам нужно набраться сил, да, вот как бы вонзить себя в землю, набраться силы, энергии земли через гармонию и через разъединение тем, что уже отжило. Опять же, если мы говорим про здоровье, то именно то, что у нас связано с поджелудочной, с кишечником, с вот именно с социальным каким-то планом, с умением противостоять сложностям жизненным, страхам. Вот эта вот селезенка, печень, она восстанавливается. Восстанавливается она у нас через гармонию, через свет, через доверие миру и через опять отсоединение от чего-то того, что уже отжило. И пора двигаться дальше. То есть, например, мы с вами очень долго верили в какие-то установки, мы с вами долго находились в какой-то иллюзии, и тут она разъединяется, разрушается, да, определенным образом. То есть разрушение, оно происходит быстро, экстра, а разъединение, оно осознанное. Вы мягко отходите, вы перестаете питать своим телом, своими мыслями, энергиями то, что уже не актуально. И тем самым мы с вами переходим к сердцу, и образуется новый мир линий, новые нити, да, новые связи через сердце. Вы понимаете, что вы едины с миром, и вы начинаете чувствовать. Через это озеро вы начинаете в центре находиться событий и притягивать то, что вам актуально на данный момент. Вы разрешаете себе шагнуть вперед и в эту пустоту и понять, что там нету обрыва, там только начало чего-то нового, каких-то новых вдохновений, новых отношений, нового пути. Если, опять же, вопрос идет на здоровье, то именно через сердце вы восстановите весь свой низ, да, весь то, что у нас как бы делит. Сердце делит две части пополам. То, что ниже пояса, да, и то, что выше грудной клетки. К голове идет. И мы через линии находим баланс, гармонию, и мы готовы к новым идеям, мы готовы возродиться, мы готовы создать какое-то новое дело, новый путь именно через восстановление сердца, обретая зеленые энергии, обретая силу жизни. Вот мир нитей, он формирует силу жизни. И, конечно же, без материального невозможно нашего бытия, но также невозможно и без света, без радости, без неба, без новых идей и при правильном выстраивании и построении информации. Смотрим, что же у нас слева и справа в озерах. Вихрь. Принцип антигравитации. Видимо, у кого-то здесь какие-то нюансы, потому что, видите, не дает мне что-то говорить. Мы убираем, концентрируемся на внутрь себя, делаем глубокий вдох и смотрим, а у кого же есть какой-то, может быть, злость, может быть, агрессия на вас, что прилетело к вам, с чем вы не согласны. То есть сердцем вы готовы принять все, но есть что-то, тот вихрь событий, то, что позволяет, с одной стороны, вам, знаете, как гейзеру прорваться вверх, а с другой стороны, оно не дает вам лишнего вдоха, воздуха, то, что, может быть, давит. И именно вот этот вопрос разъединения позволит вам двинуться вперед дальше. Левая часть, да, соответственно, с вашей стороны это будет выглядеть как некоторая женская составляющая, что-то женское, которое не дает вам раскачать ваш потенциал, не дает вам чувствовать. Посмотрите на отношения с вашими близкими женщинами. Может быть, там что-то не так. Может быть, вы кого-то не простили. Может быть, кто-то на вас держит какую-то обиду. Может быть, вы не пришли вовремя. Может быть, просто забыли о какой-то женщине,
женщине, которая очень много вам сделала. Поэтому даже если сейчас вы не можете взять трубку и позвонить, да, этому человеку, потому что у вас есть какие-то свои внутренние ограничения, какие-то свои коллизии, может быть, какие-то обиды, ведь жизнь пройти, да, это не поле перейти. И у нас огромное количество ситуаций, на которые мы не можем посмотреть со стороны. И иногда разъединение бывает, может быть, даром для вас, но некоторые утраты для другого человека. И когда-то он согласился на эту игру, он согласился на этот исход событий. И он взял на себя этот событийный ряд. Поэтому мы просто благодарим через сердце, что такой человек был в вашей жизни. Он оставил след. Мы сейчас не будем анализировать хороший, плохой, мы просто благодарим его и смотрим, что у нас формируется по другой стороне. А по стороне мужской части отношения с мужчиной – это вава, дождь. Смотрите, гром, молния. То есть опять мы возвращаемся к вопросу о том, с одной стороны, дождь нужен, чтобы был обильный урожай. Без воды мы с вами не можем прожить достаточного количества времени. Без еды мы можем прожить более 40 суток, это совершенно установленный факт. А без воды это уже обезвоживание организма. И дождь – это некоторое наполнение вас. Дождь – это через какие-то ситуации, может быть, с громотводом, может быть, с каким-то, скажем, шумом, с грозами, с молниями, но вы обретаете цельность себя, вы обретаете ту стихию воды, которая поможет вам омыть ваши раны, сердечные раны. Может быть, вы проплачетесь, может быть, вы куда-то поедете в какое-то место, которое напомнит вам о том, что стихия воды, она является омывающей, да, она является очистительной. Может быть, вы куда-то захотите съездить в баню и очиститься, и как раз потрескивание, да, как гром, аналог огня, позволит вам обрести силу внутреннюю, потому что иногда сила бывает, приходит с перуном, со значением, да, вот с таким с громовержцем, с некоторой, может быть, даже толикой агрессии, но вы становитесь на свой путь. Вы как бы с себя снимаете все одежды, вы снимаете все лишнее, все наносное, всю пыль, всю грязь, и вы готовы двигаться дальше, и вы восстанавливаетесь. А если у вас, соответственно, вопрос по здоровью, обратите внимание на сердечные вопросы, на нервы, разрешите вашим эмоциям прорваться, вырваться наружу, разрешите им в какой-то момент, может быть, дать судорогам вашему телу, пробить через тело и отпустить. И потом смыть лавиной дождя, потокой дождя, вава, и принцип антигравитации вернуть потоки, которые находятся не в ту сторону, направляются не в те моменты, отдать их в нужное русло. И мы двигаемся с вами дальше. И, конечно же, образ дура. Я всегда говорю, когда тебя обзывают дурой или дураком, радуйся, благодари этого человека, потому что ду – это двойное, ра – это солнце, и у нас это трансформация. Как только мы пробили все блокировки, у нас через горло у нас происходит новый свет, происходит свет, который позволяет течь голосу, позволяет творить новые идеи, новые возможности, какие-то новые принципы создает в вашей жизни. Просто нужно довериться себе и двигаться по течению, да, по тому, куда жизнь вас как бы она направляет миру нитей, мир в мир, из мира как бы макоши, да, мира земли, в трансформацию к новым идеям, к новым горизонтам, может быть, к новым вселенным, и вы двигаетесь дальше. Пройдя этот путь, вы абсолютно точно сможете обрести самовыражение, то, что вы ожидаете, может быть, какое-то благосостояние, почитание извне. То есть это период трансформации. А кому не хватает, кто понимает, что застрял где-то, да, возьмите просто
И создайте себе руну резу. Хотите на руке, хотите где-нибудь на кошельке даже в том же, либо на листочке. Просто сделайте такой ромбик. Скажите, что это дура, и сформируйте образ, что вы новый. Поместите в этот ромб себя старого и омойте его золотистой водой с голубыми такими просветами. Направьте их антигравитации. Прямо сейчас вы это можете сделать. Посмотрите снутри как бы своего тела на себя маленького и очистите. Очистите все, что уже давно пора очистить, омыть. И золото тогда, драгоценные камни к вам явятся наилучшим, быстрым образом. По здоровью, соответственно, происходит трансформация. Выговаривайтесь. Где у вас комок агрессии, где какой-то гнев сформировался, просто разрешите себе выговориться. Хотя бы себе, хотя бы просто вот в эту трансформационную руну. Или просто наберите плашку воды, зажгите свечку и скажите, что у вас накипело, чтобы не нести эту боль, эту обиду, либо то, что уже с чем вы не можете справиться. Может быть, это какая-то болезнь, какую вы себе создали. Возьмите ее, вот просто отдайте этой воде, выговоритесь, как говорится. Или пойдите к речке, скажите речка или к озеру, тому, где вы найдете водоемы, открытых источниках. Проговорите свою боль, и она уйдет. Разрешите у вас, чтобы стихии забрали и дали жизнь новому, проявили вас по-новому, в новом свете, в новом качестве. И вы уже помните, как в сказке про Иванушку-дурачка с конька-горбунка, когда он проходит все испытания, и он новым, помолодевшим, красивым выходит в этот мир, да, он из этого парного молока, он скипяченого, да, как бы выпрыгивает в новом качестве. Вот дура трансформация – это новое качество, качество вашей жизни, вашего света и новых идей. Смотрим дальше. И, конечно же, ключ у нас в нашей шелковидной железе Ири, ключ у нас в нашем мозге. Открывашка-то как раз к нашей трансформации находится именно там. Не можешь изменить ситуацию, посмотри на нее по-другому. Посмотри на нее иначе. Измени свое мировоззрение. Начни работать со своими мыслями. И ты поймешь, как мир начнет вокруг тебя меняться. Появляются новые образы, новые люди абсолютно, новые ситуации. Поэтому ключ, конечно же, трансформация, и ключ, они едины. Начинайте потихонечку, хотя бы каждый день, концентрироваться на своей шишковидной железе. Напомню, что она находится где-то между районом лба, да, то есть это внутри небольшая такая шишковидная железа. Я вам попробую картинку вставить в наш видеоролик, чтобы вы могли понять, куда вам смотреть. Но вы закрываете глаза и как бы смотрите внутрь своего мозга и начинаете сами с собой вести, скажем так, диалог, да, беседу, приятно поговорить с умным человеком. И ваши мысли затихают, и вы спрашиваете сами себя, что мне трансформировать, где я застрял, что мне необходимо разъединить, как мне найти ответ на вопрос, да? Как мне обрести гармонию, как мне обрести здоровье. И слушайте себя. Ведь все ответы абсолютно у каждого находятся внутри вас. Не где-то вовне, а внутри вас. Вовне просто проявляются подсказки. И вы формируете то, что уже было здесь сформировано внутри вашего источника. Ведь вы некоторый сосуд, и чем чище сосуд, чем чище кровь, да, в прямом и переносном смысле слова, чем вы очищаете свой организм, тем больше у вас возможностей в этом мире. Итак, что нам дает данная связь с высшим проявлением? Конечно же, удаль. То есть мы разрешаем себе двинуться на путь, истинный путь к себе, к любимому,
на истинную стать дорогу, предназначение. Ведь мы же вспомните, мы человека, да, то есть мы себя как бы разложили по озерам, мы прочищаем каждое вихревое поле. Мы все сотканы из вибраций, мы все сотканы из определенного подобия, да, подобия единого первоисточника. И у нас есть все инструменты в наших руках. Просто где-то мы немножечко не даем себе ответов на восстановленный вопрос и застряли в чужих играх. Поэтому удаль – это даль, уйти вдаль, то, что мы не видим. Удача, путь, радость, состояние любви, гармонии и света. Поэтому, пройдя сегодняшнюю нашу встречу, видеовстречу, я надеюсь, что вы каждый получил ответ на свой вопрос, открыл себе новые горизонты, открыл в себе новые ресурсы, увидел подсказки, куда двигаться, на что стоит обратить внимание, нарисовал себе путь трансформации и встал на свой истинный путь. Я глубоко убеждена, что если бы каждый человек шел своей дорогой, своим путем, своим предназначением, то, для чего он был создан, первоисточником, да, единым, не было бы такой чехарды, да, и такой путаницы, которую мы с вами сейчас наблюдаем. Я надеюсь, что у вас будет совершенно замечательный день, неделя или то, где вы находитесь. Вы увидите свет, увидите радость, любовь, трансформацию, и вас будет наполнять поток удачи, восстановления, да. Вы найдете ключи к ответу на ваши вопросы. Либо, если где-то возникают моменты, пишите, я с удовольствием отвечу. Мы с вами посмотрим, разберем конкретные ваши ситуации. Поэтому присылайте и давайте двигаться дальше. Наш мир, он уникален, и кто задает правильные вопросы, всегда находит на них ответы. Я рада каждому его божественному в вас, да, в его силе великого духа, который находится в каждом. И как нам показывает наш расклад, куда двигаться дальше по пути любви и формировать линии, мир линий судьбы и тех образов, в которых мы с вами находимся. С вами была Надежда Верги, канал Сила Живого Образа. Надеюсь, вам было интересно, вы почерпнули что-то новое. И до новых встреч!